Приветствую всех во второй части про Лаос, в которой речь пойдет о достопримечательностях. Ну что ж, начнем. В первую очередь стоит, конечно, посмотреть главную водную артерию страны – реку Меконг. Возможен сплав по реке на лодке с прекрасными видами. Общая длина реки – около 4500 километров. Дельта реки Меконг – одна из самых обширных дельт в мире, располагается на территории Вьетнама. Ван Хвиенг – туристический город в Лаосе в провинции Вьентьян. Примерно в 4 часах езды на автобусе к северу от столицы страны Вьентьяна. Город расположен на реке Намсон. Наиболее примечательной особенностью района является карстовый рельеф, окружающий город. Пару слов о климате. За год выпадает около 3000 мм осадков и средняя температура около плюс 30. Довольно интересное место – пещеры Вьенгсай. Это обширная пещерная система в толще известняковых пород. Эти пещеры использовались в качестве укрытия от американских бомбардировок. В пещерах проживало до 23 тысяч человек. Располагались госпиталь, школа, штаб Патет-Лао, пекарни, магазины. Одной из величайших природных достопримечательностей Лаоса является водопад Куангси в провинции Луангхамбанг. Количество каскадов 4 и высота основного 54 метра. Растворенные карбонаты придают воде в бассейне водопада глубокий бирюзовый цвет. Вход на территорию платный, составляет 20 тысяч кипов, что позволяет поддерживать вокруг водопада чистоту и следить за состоянием окружающего леса. Вдоль водопада проложена тропа. Ниже основного яруса располагается мост и лестница, по которой можно забраться на вершину утеса. В непосредственной близости от водопада располагается центр по спасению гималайских черных медведей, которые находятся на грани исчезновения. Долина кувшинов – группа площадок с историко-археологическими памятниками в Лаосе в провинции Сианг-Хуанг. В долине кувшинов находятся тысячи больших каменных горшков, рассеянных у подножия Анамского хребта, разделяющего Лаос и Вьетнам. На территории долины находится более 60 площадок с кувшинами. Размер горшков составляет от половины до 3 метров. Их вес достигает 6 тонн, а возраст составляет предположительно от 1500 до 2000 лет. Происхождение неизвестно. В 2019 году долине кувшинов был присвоен статус всемирного наследия ЮНЕСКО. Сейчас только ограниченное число площадок открыто для посещения, поэтому полноценное исследование долины затруднительно. Иногда исследователи пренебрегают запретами, что приводит к опасным инцидентам с неразорвавшимися снарядами. Об этом я скажу в конце. Плато Балавен – плоскогорье в южной части Лаоса. Высота плато колеблется примерно от 1000 до 1350 метров над уровнем моря. Плато пересекает несколько рек, на которых имеется много живописных водопадов. Около 800 тысяч лет назад на плато упал метеорит, от удара которого остался кратер размером 13 на 17 километров. Основную часть дохода на плато приносит сельское хозяйство и туризм. Годовой урожай кофе составляет от 15 до 20 тысяч тонн, 80% из которых робуста. И еще про водопады. Кхон – каскад водопадов и порогов на реке Меконг в Лаосе. Находится в провинции Тямпасак, близ города Кхон, неподалеку от границы с Камбоджей. Интересное замечание. В конце 19 века французы сделали несколько безрезультатных попыток преодолеть препятствия водопада на канонерской лодке. Общая высота падения воды составляет 21 метр, длиной 10 километров. Водопад состоит из нескольких тысяч островов, бесчисленных водных рукавов и протоков, давая этой области имя Сифандон, в переводе 4000 островов. Водопады Кхон самые широкие в мире, средняя ширина составляет 10 километров. Максимальная почти 13 километров. Также является главным препятствием для судоходства на реке Меконг. Пхубия – самая высокая гора Лаоса. Гора Пхубия является частью хребта Чжонгшон и расположена в центральной части плато Сиангхуанг. Высота 2830 метров над уровнем моря. Неподалеку от горы расположена военная база Лонгьенг, функционирующая с 1962 года по настоящее время. Поэтому доступ туристам на самую высокую гору Лаоса запрещен, в том числе из-за того, что в округе разбросаны неразорвавшиеся бомбы времен Вьетнамской войны. По данным июля 2008 года известно, что за прошедшие 30 лет на гору не поднимался ни один человек, не имеющий лаосского гражданства. Но в 2014 году было озвучено заявление правительства, что они желают сделать эту гору международной туристической достопримечательностью. А 10 апреля 1970 года американский военно-транспортный самолет «Геркулес», принадлежавший авиакомпании Air
Air America в условиях нулевой видимости врезался в гору. Река Намсон является небольшой рекой в Лаосе, протекающей через город Ван Вьен. Это популярное туристическое направление, так как многие люди любят любоваться сельской местностью. Река окружена поразительными карстовыми скальными образованиями. Выше по течению реки были построены многочисленные бары, чтобы привлечь проплывающих мимо туристов. Донг Хуасао – это национальная охраняемая территория в провинции Чампасак на юге Лаоса. Площадь парка составляет 1100 квадратных километров. Основной тип леса парка – полусухой, вечнозеленый лес. Виды животных включают находящуюся под угрозой исчезновения желтощекого гиббона. Когда-то здесь обитали дикие слоны, но сейчас встречаются только домашние. Жизнь птиц включает сиролицу и синицу-болтушку, обитающую только в Индокитае, и редких птиц-носорогов. Водно-болотные угодья являются домом для сиамского крокодила, кабана и зеленого павлина, находящихся под угрозой исчезновения. Отличное место для экотуризма. Заповедник Бакео – охраняемая территория площадью 1230 квадратных километров. Характеризуется смешанным лиственным лесом и гористой местностью. Высота над уровнем моря колеблется от 500 до 1500 метров. Азиатские слоны и дикие водяные буйволы мигрируют через заповедник, медведи и тигры также присутствуют. Также достаточно интересно отправиться в город Луанг-Прабанг, который находится примерно в 6 часов езды от столицы, и посетить ботанический сад Фататке Botanical Garden, а также недалеко парк Зеленые джунгли. Небольшое примечание. В 60-70-х годах, ввиду нахождения страны в зоне боевых действий, на ее территории до сих пор осталось достаточно много мин. В результате при подрывах ежегодно гибнет до 200 человек и огромное количество слонов. В октябре 2018 года группа русских саперов выехали в 5-месячную командировку в джунгли для разминирования некоторых территорий в окрестностях города Кхамкет. На этом я буду заканчивать. Всем спасибо, пишите комментарии, пока.